Всем привет! Для сегодняшней самоделки мне понадобится 50-й уголок и шпилька на 14. Также пару подшипников с гайками. Устраивайтесь поудобнее. Желаю всем приятного просмотра. Для начала шпилька нам не понадобится, поэтому убираем ее в сторону. Первым делом нужно разделить вот этот вот уголок 50-й на две равные части. Для этого размечаем 70 сантиметров пополам. Получается по 35 сантиметров будет середина. Вал от какого-то старого двигателя валялся давным-давно у меня с двумя подшипниками, вот решил его применить. В принципе, можно вместо вала использовать трубку подходящим диаметром внутренней, как у подшипника, запрессовать их и также использовать ее. Ну, либо у токаря заказать. Так как сверла большого диаметра у меня нету, приходится вот таким вот круглым напильником растачивать отверстие под 16-ю шпильку.
Вот такой простейший трубогиб у меня получился. Плюс его в том, что можно регулировать количеством подшипников ширину профильной трубы. Вот, например, 25-я профильная труба. Поставил 2 подшипника, 2 шайбы. Также вот эти пазы тоже регулируют угол сгиба. Можно поставить сюда, можно поставить сюда. Шлифую швы, крашу его и пробуем его в деле. Простейший трубогиб без токарных работ готов. Для домашних нужд незаменимая вещь. Как вам такая идея, друзья? Напишите в комментариях. Для ее изготовления понадобится отрезок профтрубы 15 на 15 мм, кусок водопроводной трубки и болт с гайками. Также я еще применил в этой конструкции старый плоский напильник. Все размеры вы увидите на экране. Если появились какие-то вопросы, обязательно пишите мне в комментарии, я постараюсь на них ответить. Thank you.
Вот такое, друзья, у меня устройство сегодня получилось. Им довольно удобно работать. Конечно, у меня есть и тиски, но с тисками маленько проблематично. Какие-то вещи тиски не заменят. Но в основном вместо тисков очень удобно работать вот таким вот прижимным устройством. Вставил, отрегулировал нужную высоту. Быстренько зажал. Одной рукой зажал, второй сверлим. Надо поправил. Быстро раз. Отпустил. От себя хочу пожелать всем добра, удачи и успехов. Всем пока-пока.